И всем привет! Сегодня мы будем жечь костер. Костер у нас будет для шашлыка. Охуеть, вот это да. Ой, пизда сковорода. Так вот, сначала нужно положить газету. А потом охуевать и звонить деду. Так вот, мы больше не будем останавливать наши видео, потому что там и так уже было слишком много рекламы. Вот. Рекламы много не бывает. Кстати, по поводу рекламы, пишите в личные сообщения или идите Короче, мы вот кладем газету, потом потом вот эти вот дровишки, деревяшки. чтобы смеяться, надо каждый день ебаться. Так, ну что ж, вот теперь мы вернулись. Мы сходили за зажигалкой. Блять, она у меня в кармане была. Мы за ней сходили. Нахуй нам ходить далеко. И вот смотрите, это уголь, который я ей показывал. Охуеть, он черный. Вы не верите, что это уголь? А это реально уголь. Блять, положи. Так, мы помогли нашему сотруднику. Сотруднику, блядь. Да. Сотруднику как бы положить Мне нормально. платите, блядь? Нет, Пиздец. мы тебе платим. Мы тебя не бьем просто. Да. Я не знаю. Так надо. А вы знали, что это пропаганда сигарет? Не рекламировал, я Мы просто... вас забаним. Иди нахуй. Сейчас Главное, чтоб мама не увидела. она увидит. Пиздец. Ты зачем костер тушишь? Да пиздец. Я ж тебе говорю, зачем ты его тушишь? Неси махалку. Как загонять Джонни за хуйню, которую... Теле2? Я нашел необычный предмет. Похож на дедушкин раритет. Сейчас разберемся. Это старинный прибор. Смартфон человека 21 века. Трафика целый пакет. Не будем махать. Мы против маханий. Работаем. Тут должен быть слоган. Шоу начинается. Что ж, Мы затушили костер. мы затушили костер. Вообще-то ты затушил костер. Уголь. Ты в курсе, что из этого мы сделаем крутой фильм? Пиздец. Не смотрите, пожалуйста. Я тоже умею махать. Блять. Так, вот мы вернулись к Я нашему... стреляю из автомата. Он стреляет из автомата, а мы вернулись к нашему костру. Если вы думаете, что это все, типа, вот мы разожгли, конец видео, то нет. Ебать, мы шашлык еще жарить будем. Мы Вот просто именно. так, что ли, костер хуйнули? Вместе с вот понятно объяснили. Вместе с вот этим человеком мы будем Простым жарить. языком, простым людям. Вот. Ты вообще понимаешь, сколько я буду вот, часов пикать? Видео будет идти минут 5, а пикать я буду часов. Минут 25. Да. А ведь закон вышел о запрете мата. А мы выложим это на YouTube. Нам пизда. Нам. Капец. Ребята. За что тебя посадят? За мат, сука. Ты специально перестал после этого материться? Да, я забыл, что закон вышел. Просто не привык. Извините, пожалуйста. Владимир Владимирович, я не хотел нарушать. Вообще мне похуй, я шарю шашлык. Там секретный код. Пиздец, это за газетой. Ну, в общем, сейчас будет рекламная пауза. Вернемся к вам. Уже со шашлыком в руках. Нет, мы, блядь, еще будем насаживать на шашлык. А, ну да, шампуры. Так надо, блядь. Так пиздец, нахуй. Просто. Так вот, удачи. Удачи. И вот мы вернулись. Ебать, кашеварь, нахуй.
сукина дочь. Днем со дна там посочнее, сука. Ну что ж, вот. Зачем ты бьешь стол? Бля, телепортация. Телепортация. Телепортация, смотри. Телепортацион. Смотрите, как он умеет. Вы удивитесь, наверное, но это так. Сейчас я пропаду. Охренеть. Это как? Блин, он с собой еще это унес. Вы что, серьезно? А как? Как он это сделал? Как он это сделал? Охренеть, дверь открыта. Как ты это сделал? В смысле изи? Охренеть. Ладно, пойдем. Блин, то есть ты просто взял и телепортировался? Блядь, что там сложно? Ну типа ты еще вот эту штуку забрал с собой и железную миску. Блядь, ну это изи. Ну и щипцы еще. Ну и чё, я с собой. Ты, кстати, дверь оставил открытой. Блядь, сука. Ты типа телепортировался, типа вот так. Ну, я прошел сквозь межпространственный континуум. Там, блядь, все это. Блядь, долгая история. Вот. Мы уже приступили. Охуеть, мы видим. Мы приступили к тому, что вот Мы охуели. этот сотрудник накладывает шашлык вот из этой миски. Бля, нормал, хватит пожрать. Давай еще. А что с тем делать? Выкинем нахуй. Давай я оставлю здесь камеру, и ты будешь с ней базарить. Ёбаный шандык. Давай. Хули делать, блядь? Ебать. Пока, ребят. Так, пока. Короче, что, мясо обжарилось, его надо крутить, вертеть и все такое. Мы тут не на канале кулинарной херни, мы не учим готовить. Но нам, собственно, похуй на это. Мы просто дебилы. Имбецилы. Ну, вы поняли. Мы те, кем хочет стать твой сын. А, блядь. Боже упаси, пиздец. Великий кулинар, дель. На, я тоже могу слепить. Слепи снеговика. Хуйню несешь. Да и хуй, похуй. Кто это будет смотреть вообще? Да это никто не будет смотреть. Понимаешь? Вообще, зачем мы живем? Вот как бы додуматься надо. Для чего жизнь? Дед Мороз существует. Фух, я этот очень долго ходил. Ты ебанутый. Немножко. А что ты говорил на камеру? Ничего, я молчал. Я слушал, что так говорил. Не-не-не. Мы ютуберы. Ты мои ютуберы. Я сказал, кто... О, точнее, я... Короче, забей. Я сейчас покажу лучше мега быстрый способ готовки. Какой же? Бля, ты охуеешь. Че, реально? Да. Я совершу опять же свой проход. Давай. Да я вот здесь. Только я разъебу время. Че, реально? Снимай. Давай я только здесь вот так типа встану. Вот. Нет, снимай меня. Я провожу очень важно. Очень, блядь. Ты уронил щипцы времени. Блядь. Как ты это сделал? Вся моя энергия ушла на приготовление этого шишундоса. Я умираю, походу, бро. И че, шашлычок за того получился? Мне нужна живительная энергия. Курение не убивает. Курение восстанавливает. Не курение убивает. Безумно можно быть первым. Уже почти. Па. Давай, ебашь. Вот мы почти приготовили наш шашлык. Осталось. Его снять нахуй и уйти отсюда.
Да. Блин, а сколько мы будем это снимать? Пираторская. Главное, чтобы тазик не ебнулся. Да не бойся, я не упаду. Ты тазик, блядь. Ты не понял, это Comedy Club. Понял. Итак, что ж, остается уже совсем чуть-чуть. Мы положили весь шашлык в тазик. Остается 2 последних кусочка. Блин, уронил. Последний кусочек. Шаманим, блядь. Шаман Кинг. Спасибо. Да-да-да, вот где горит, где горит, где горит. Последняя сторона. А ты в курсе? Понимаешь? Да. Снимай отсюда. Не знаю, зачем ты это сделал. Это выглядело круто, эпично. Да. Дай. Не, давай еще постой, типа вот, да. В принципе, превьюха готова. Пойдем поживем. Ну, ладно, пойдем. Хватит. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем. Ладно, всем пока.